Из магазина я иду. Ну, на улице ветрище такой прям ужас. Ну, порывистый. Так вроде и можно идти, но порывистый очень ветер. Вот сходила в магазин. Иду. Нагруженная опять. О, вообще полная сумка. Сегодня первый день, 1 июня. Скидки. Взяла в Магните, взяла в своем здесь вот в Победе. Ну, немножко со скидками взяла там кое-чего. Вот. Ну, а в основном вроде тепло, но ветер очень холодный. Как бы мне еще дойти до дома? Не дошла. Дойду я до дома. Ужас. Все. Ветер все сейчас высушит. Сухо будет. Если еще не будет дождя, опять будет сухо, пыль. Но идти-то надо, гулять надо. И гулять, и в магазин надо, везде надо. Че сидеть-то дома? Ну, гулять я, наверное, на сквер-то точно не пойду, если даже мне и приятельница позвонит. Вот прогулялась достаточно. Зашла в Вайлдберрис, взяла посылку и недовольная такая, заказал мне сын. Сейчас домой принесу, посмотрю, потом уже рассказывать буду. Сейчас пока вообще ничего не могу сказать даже. Звук плохой, микрофон прислали тоже. Там включила, ничего не получилось. В общем, дома все расскажу. Пока ничего не знаю, как получится. Сейчас вот видео снимаю, а какой звук будет, тоже не знаю. Ой. Все, не могу даже идти. Ой.